Что за звук? Какой звук? Прекратился. Вот опять. Это я мастурбирую. Что? Зачем? Чтобы крепче спать. О, нет, перестань. Я же с тобой в одной машине. Просто глазки закрой, Питер. Давно закрыл. Но это звук. Значит, потерпи. И надолго это вообще? Знаешь, если ты меня все время будешь прерывать, то это затянется. А так минут 35, не больше. Не больше?